to lose. Far away, ricochet, you take your aim. Far away, you shoot me down, but I won't fall. I am titanium. You shoot me down, but I won't fall. I am cut me down, but it's you who have further to fall. Ghost town, haunted love. Raise your voice, sticks and stones may break my bones. Talking loud, not saying much. I'm bulletproof, nothing to lose. Far away, ricochet, you take your aim. Far away, you shoot me down, but I won't fall. I am titanium. You shoot me down, but I won't fall. I am Ведущие церемонии Ирина Мальцева и Алексей Штанников. Здравствуйте, дорогие друзья! Добрый вечер! Сегодня, по уже сложившейся традиции, мы собрались, чтобы подвести итоги, вспомнить трудовые подвиги и самые яркие эмоции, которые нам подарил 2013 год. Итак, мы начинаем торжественную церемонию награждения лучших бойцов движения Красноярский краевой студенческий отряд «Звездный костер». Добрый день, дорогие друзья! Добрый день, уважаемые гости! Осталось буквально пару часов и закончится Стрелотрядский год. Год, который нам принес много открытий, много побед. Впервые был введен рейтинг студенческих отрядов всей России, и наш штаб Красноярский краевой, наше большое движение заняло 3-е место на уровне всей России. С чем вас поздравляю! Здесь в зале присутствует именно та элита, те люди, которые в движении являются самыми настоящими бойцами. И вам я хочу сказать большое спасибо за этот прекрасный и чудесный год. Благодарственными письмами за вклад в развитие движения студенческих отрядов на территории Красноярского края награждаются. На сцене Денис Бацких. Лето, девчонки в мини-юбках, а я иду по тротуару выцветшей бойцовки и на них смотрю. Девчонки, знаете, эта куртка круче, чем Версач, точно говорю. Я рада приветствовать вас в этом чудесном зале. Спасибо вам огромное за то тепло, которое вы несете своим движением. И благодаря 30 минутам нахождения здесь я понимаю, что у ККСУ есть своя история, потому что есть бойцовка, которая действительно ходит по улицам Красноярского края и является, ну так скажем, нормой, да, которую люди узнают и которую люди понимают и знают. Для награждения лучшего сельскохозяйственного отряда 2013 года на сцену приглашается начальник краевого штаба студенческих отрядов Сергей Егоров.
Лучший сельскохозяйственный отряд 2013 года. Линейный студенческий отряд «Галеон». Красноярский государственный аграрный университет. Ну кто бы сомневался? Мы очень хотим, чтобы и дальше наши студенческие отряды звучали на всероссийской арене, чтобы мы дальше, несмотря на большую серьезную победу, заняв 3-е место, дальше ставили перед собой более амбициозные задачи. Губернатор нам об этом сказал на слете, сказал, вы должны быть первыми. Поэтому мы понимаем, что сегодня у нас пути нет никакого, кроме как расти над собой, двигаться вперед и брать новые высоты. Чего и вам в грядущем году желаю. Спасибо вам. На самом деле, уже говорили, что вы лучшее молодежное движение. Я готов это подтвердить только потому, что вы доказываете то, что молодежи можно и очень часто нужно доверять. Поэтому вы молодцы, вам отдельный респект и отдельные аплодисменты. Лучшим производственным отрядом стал линейный студенческий отряд «Тарий». Бурные аплодисменты лучшему производственному отряду 2013 года. Ребят, я хочу поделиться с вами очень, на первый взгляд, простой, но мудрой истиной. Мы не всегда в состоянии повлиять на долготу в своей жизни, но мы почти всегда в состоянии повлиять на ее ширину и глубину. Поэтому я считаю, что те ребята и те бойцы студенческих отрядов, которые вносят свой вклад и внесли свой вклад не только в строительство Анкорского месторождения и обустройства, да, который в нашей новой нефтяной отрасли является крупнейшим проектом компании «Роснефть», но и вообще во все объекты Красноярского края, во все объекты нашей страны, Родины. Вы тем самым значительно расширили русло своей жизни. Ребят, спасибо вам огромное. Вам большое спасибо за сотрудничество, за поддержку, за веру в нас. Хотя знаем, что не бывает без происшествий, не бывает и без разных ситуаций. Но тем не менее, спасибо вам большое. И просим передать письмо благодарственное с огромной благодарностью генеральному директору ЗАО «Анкорнефть» Чирикову Андрею Владимировичу. Спасибо вам большое. Большое, мы остаемся большими друзьями. Ребят, я хочу вам сказать спасибо не только за работу, которую вы делаете, но и самое главное за те добрые дела, которые вы делаете кроме своей работы. Ведь сколько хорошего и полезного в течение года вы делаете на благо Красноярского края. Лучший педагогический отряд, линейный студенческий отряд «Торнадо». Со скоростью торнадо выбегают они на сцену. Все, и закружили Юлию. Лучшие командиры, даже лучшие комиссары у нас ежегодно такие часы получают. И хочу, чтобы вы обратили пристальное внимание на этих людей. Это будущие начальники, будущие руководители, будущие управленцы. Люди, которые своими достижениями, своими трудовыми навыками и умением управлять, умением вести менеджмент, если говорить современным языком, делают большие подвиги, их отряд движется вперед и становятся лучшими. Добрый день, я поздравляю всех с праздником. Желаю вам любви, очень плодотворной, счастья и успехов. Командир студенческого отряда «Торнадо» Рубанова Ангелина Викторовна. Я вас поздравляю с окончанием трудового семестра. Много вам уже было сказано. На самом деле, считаю студенческие отряды очень хорошим движением. Я считаю, что вам в жизни очень повезло. Уверен, что немногие из вас понимают, насколько вам повезло. И вы поймете это спустя какое-то время, когда уже будете старше, когда будете вспоминать эти года. От души. Эй, йоу! Я здесь не ради денег, я за идею. Круглые сутки потею, кирпич стеной неразрушимой. Когда мы вместе находим стимул и силу. Эй, йоу! Мои
не понимают, почему я вступил в стройотряд, не вступил, говорят. И занимаешься ты этим делом зря, летом где-то вдоело по этой землю ковырять. Какой, Егор, ты тут романтики ищешь пахать месяц на Багэсе за 14 тысяч. И когда все отдыхать едут на моря, ты уезжаешь на Багэс, как и твой отряд. Тебе, наверное, не хватает интеллекта, и тебя поработила эта секта. И мы все тут переживаем за тебя, может быть, тебе нужна помощь врача. Я здесь не ради денег, я за идею. Круглые сутки потею, кирпич стеной неразрушимой. Когда мы вместе находим стимул и силы. Йоу, а мы работаем как роботы без робота 12 часов с понедельника по субботу. И с такими темпами работы главный инженер сказал, что мы запустим вес уже через пару недель. Объедается каждый боец на Багэс, словно в пост только макароны и майонез. Мы живем в 10-местной палатке, где по ночам не особо и жарко. Да, братка, это все нелегко, все равно, что шестом установить мировой рекорд. И ты спросишь, что нас сюда все время манит. Вообще интересный вопрос, но фиг его знает. Я здесь не ради денег, я за идею. Круглые сутки потею, кирпич стеной неразрушимой. Когда мы вместе находим стимул и силу. Лучшему штабу территории по итогам 2013 года диплом вручается штабу города Назарова. Назаров чемпион! Итак, диплом вручается лучшему штабу студенческих отрядов по итогам 2013 года. Штабу Сибирского федерального университета! Прорыв года. Движение Красноярский краевой студенческий отряд. Торгово-экономический институт Сибирского федерального университета. Просто торговый. Мы подходим к кульминации нашего вечера. Сейчас мы назовем лучший линейный студенческий отряд Красноярского края в 2013 году. Линейный студенческий отряд «Ширинка». Лучший сервисный отряд «Ширинка» становится еще и лучшим линейным студенческим отрядом по итогам 2013 года.